Привет, друзья! В общем, сегодня будет такое небольшое видео о моих успехах, продвижениях. Помните тот велосипед, который я купил, который очень страшный был? Так вот, на нем было колесо с вот такими вот усиленными спицами. Хочу рассказать о том, какие получились колеса вот эти вот усиленные. Ну, вот эти два колеса, собственно, уже покрашенные, уже красивые. Меня там просили посчитать, сколько спиц на этом колесе. В общем, я действительно как-то сразу не сообразил это сделать. И сейчас я все-таки посчитал эти спицы. Спиц, оказывается, на нем 36 штук. То есть обычное колесо от Украины, просто переспицованное более толстыми спицами. Толщина спицы. Так, толщина спицы 3 миллиметра. Да, троечка. Ну, довольно-таки мощная спица. Еще хочу обратить внимание на сам вот этот вот фланец, на который задеваются спицы. То есть он тоже намного массивнее, чем обычный. Диаметр этого фланца, сейчас я вам скажу так примерно. Сколько тут? 64 миллиметра. Вот смотрите, насколько разница, видите? Ширина обычного фланца от обычного велосипеда Украины 58 миллиметров. То есть, да, действительно это колесо усиленное. Правда, сам обод, он ничем, по-моему, не отличается от обычного обода Украины. Так, на восьмерке я проверил это колесо, вроде бы оно более-менее. Кстати, колесо я уже покрасил. Покрасил я его. Сначала был грунт акриловый, потом эмаль металлик. Ну, цвет вот такой вот. И все это сверху задулось глянцевым лаком. В общем, получилось очень красиво. Цвет такой голубоватый, серебристо-голубоватый. Также покрасил вот эти вот чашки, которые у нас будут на зеленом велосипеде, который вон там вот. Вот на вот этом вот. Поставим их завтра, послезавтра. И также у нас еще есть такая вот крутая фара. Эта фара, по-моему, с какого-то мопеда, наверное. Ну, у нас она будет жить на велосипеде. Это ее отражатель. Кстати, на велосипеде она будет жить на том же, котором и будут жить вот те вот колеса, которые я вам показывал. Этот велосипед я вам еще не показывал, саму эту раму, ну и что с нее получается. Я покажу уже в готовом варианте, потому как это не мой проект, это уже тут соседи по гаражу подсели. Поэтому тоже собирают себе Украины. Какая-то мода сейчас на сборку Украин. Вот так вот собирается эта рама, то есть это этот фонарь, вот это с него отражатель, это с него корпус, то есть все будет как-то вот так выглядеть. По-моему, круто получается. Так, нашел я, значит, вот такие вот крылья. Они далеко не идеальны. Вернее, они были вообще, лежали в куче хлама моего, старья всякого. Частично эти крылья были сняты с того велосипеда, который я купил за 300 рублей. А частично еще элементы этих крыльев я понаходил у себя в подвале, там в гараже в другом. Так вот, на крайняк решил склепать, подклепал их где мог. В общем, тут заплаточки на них. Страшные, да. Но других крыльев пока что нету.
Поставлю пока эти крылья, я покрашу их. Почищу сейчас, я их вот замочил в преобразователь ржавчины, они немножечко отъелись от ржавчины. Нашел также вот такие вот поводки на эти крылья. Сейчас я их возьму болгарку и щетку по металлу и немного еще почищу от ржавчины. Ну и что, и начну красить, а потом посмотрим, что с этого всего выйдет. Ну, вот такой вот вид начинают приобретать эти штопанные крылья. В принципе, в краске уже смотрится получше. Конечно, тут наклепали мы. Клепали. Ну, что делать? Ну, другого варианта пока нету. А покупать новые как-то на него не хочется. Сделаем так, и будет нормально. Сейчас еще, наверное, дам пару слоев, чтобы слой краски был потолще все-таки. Ну и что, и будут сушиться. Потом будем собирать. Так, ну все, мои крылья подсохли, в принципе, их уже можно трогать руками. Сейчас я соберу их с этими поводками и поставлю на велосипед. Shining through the dark, past 1,000 stars, we have come this far. Who we are is just a dream. Just look into the stars, listen to the Lord's creation. Так, вот получился велосипед с крыльями выглядит. Ну, конечно, крылья не совсем идеальны. Можно было бы и лучше, но, впрочем, чем ничего, пусть будут хоть такие. Также вот на крыле есть крепление под вот такой вот катафот. Сейчас я его вот сюда установлю. Нашел я вот болтики под него, взял ключик. Сейчас поставлю. Ну все, с катафотом теперь вообще красота. Крылья, катафот, это как новый. Конечно, крылья не от него, сиденье не от него, но так смотрится в сборе. В сборе смотрится неплохо. Конечно, бы еще задний катафот. Что, поставите задний катафот? Ну все, с вас по-любому лайк и комментарий в этом видео. А я сейчас поставлю задний катафот.
вот сюда вот как-то этот катафот. Так. Ну все, я вас поздравляю, у нас есть и второй катафот. Все, велосипед, можно сказать, готов на все 100%. Он ездит, у него есть крылья, есть катафоты. Ну, в общем, все есть у этого велосипеда. Наклейки есть, ручки есть. Все супер. На этом я, наверное, и закончу сегодняшнее видео. Все. Спасибо всем за просмотр. Очень приятно, что вы смотрите, что вы комментируете. Надеюсь, вы после этого красивого велосипеда еще больше будете смотреть и комментировать мои видео. Все, спасибо, пока.